Добрый день, уважаемые подписчики, москвичи в Анапе. Вот я сегодня не в Москве, я сегодня в подмосковном городе Воскресенск. Сегодня хоккей, и вот я приехал сюда, чтобы прийти в дворец спорта «Химик». Это вторая команда «Спартак Москва». Дочерная, можно сказать, команда «Химик» Воскресенск. Вот в преддверии тут дворца спорта, хоккейные площадки, какой-то памятник стоит. Первый раз я здесь, поэтому сам еще толком ничего не знаю. Сейчас посмотрим, что здесь такое. Так. Это Эпштейн. Это великий хоккейный тренер воскресенского «Химика». Он в 60-х, 70-х годах был главным тренером этой хоккейной команды. Помним такого. Замечательный тренер. Низкий поклон ему. Алексей Семенович Эпштейн, докторов Хрипунов. Это все тренеры воскресенского «Химика». В руках шайба. Да, отличная композиция. А вот он перед вами, сам Ледовый дворец «Химик» имени Николая Семеновича Эпштейна, как я уже сказал, великого тренера хоккейного. А вот все перед вами асы, которые Дмитрий Квартальнов, сейчас его сын играет в московском «Спартаке», Валерий Каменский в «Химике» играл в ЦСКА, Александр Черных, Андрей Ломакин. Ну, Игоря Ларионова все, по-моему, знают. Сейчас тренер хоккейного клуба «Торпедо». Вот. И Валерий Залипухин. Вот этот Ледовый дворец. Конечно, не сравнить его с другими дворцами, но, тем не менее, подмосковно Воскресенский — это за счастье иметь. Вот, пожалуйста. Вот это Ледовый дворец хоккейный, но только с другого ракурса. Вот в таком виде он исполнен. Город Воскресенск находится 92 километров от Москвы, с Казанского вокзала. 2 часа езды. И нет проблем. Пожалуйста. Я сам здесь первый раз, поэтому ничего большего не могу добавить. Пожалуйста, здесь напротив Ледовой арены имени Каменского. Знаменитый хоккеист ЦСКА. Ну, все его должны знать такого. Там футбольное поле. На этом я заканчиваю коротенький свой репортажик с подмосковного города Воскресенск, с Ледового дворца «Химик». До свидания, до скорой встречи. Сидела и решила выйти на набережную,
посмотрите, люди сидят на набережной. Но я хочу сейчас спуститься. Море волнуется. Я хочу посмотреть, какие камушки, до камушек дойти. Показать вам море себе. Сегодня Евгений Александрович поехал. Вот сейчас он едет уже обратно в Москву. 2 часа на электричке ехать. Мне ничего не говорил, только сказал уже, я поехал. Вот, так что я сегодня вставлю его видео. Может, кто-то знает этот город подмосковный. Я туда никогда не ездила. Он тоже. Мы никогда его не видели. Он недалеко от Коломны, Московской области, но ближе к Коломны. Такой вечер. Какой вечер? Сейчас посмотрю, сколько время. Время без 15:05. Как хорошо. Будний день, вторник сегодня, а народу много. Что-то сейчас стало тут очень много народу. Наверное, дома много сдали. А может быть... Такой ветер дует. Сегодня 13 градусов было тепла, но ветер очень холодный. Хотя на градуснике у меня показывало 13. Я хочу сейчас спуститься вниз к морю. Видите, море сегодня неспокойное. Ветер с моря. Я с вами прощаюсь. Всем пока-пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии.